Хорошего дня, друзья! Я представляю вам Наталью Баландюк, основательницу арт-класса с прекрасной женщиной, художника, учительницу. Мы хотим пригласить вас на наш новый проект. Витаю, друзья! Хочу представить вам Галину Стропчук, шоколадье и женщину, которая творчо подходит до створения красивых солодощей. На мастер-классе я расскажу вам о шоколадной скульптуре, о шоколаде, как какао-бобы превращаются в шоколад, как шоколад стал частью современного искусства. Вы это все узнаете. Самое интересное. Також на нашому майстер-класі ми навчимось малювати солодощі, такі як макаруни, тістечка і інші види десертів. Наша подія підходить як для новачків, так і для більш просунутих користувачів. На нашому заході ми будемо вивчати різні техніки, такі як кольорова графіка, рисунки кольоровими олівцями, пастелью, лінерами, маркерами. Також на нашому майстер-класі ми будемо існувати натур шикла скульптуру. Скульптура буде повністю із шоколада с яркими красками, динамическими формами. Вы сможете ее пощупать, потрогать. Кто хочет попробовать после мастер-класса, поэтому приходите. Я думаю, вам очень понравится. Вы узнаете много нового о мире шоколада, о рисовании. Сможете все попробовать, пощупать, узнать разные техники и получить удовольствие от проведенного времени вместе с нами. Ждем вас на нашем мероприятии 29 апреля с 15 до 18. У просто Ризеленка, что совсем порой с метро Золотой Ворота, вулиця Ярославів, Вал, 11. Друзі, ласкаво просимо на нашу подію. Думаємо, ви чудово проведете час і насолодитесь і солодощами, і малюванням. Прихадіться!